Продолжаем рассказ о лекарственных препаратах, и теперь это, вот здесь будет понятнее с этой стороны, микстура от кашля, Апачи. Думаю, тоже многие слышали, известно, причем очень-очень удобно и действительно уже проверили на себе, воздейственно и для детей, и для взрослых. Значит, состоит из следующих компонентов. Растений, все лекарственные растения. Послен лежачий, послен индийский, плоды эмблики лекарственной, солодки, индийского миндаля, плодов мыльного ореха, цезальпинии, смилакса китайского. 60 мл, вот такой флакон. Ну, жидкость, я не скажу, что она приятного цвета, но она насыщенная. И так же, как для меня аналогия сок нони, если он так выглядит, тем более дает осадок, это наоборот как раз-таки подчеркивает его натуральность. Итак, 60 мл 193 рубля. Ну вот это мы использовали за, так скажем, к сожалению, несколько болезней болели. И единственное, не могу сказать, что хватает надолго, потому что если взрослому, то это нужно по 2 столовые ложки принимать. Если ребенку, то по 2 чайные. Кстати, причем прописано, то есть, в принципе, помогает при таких болезнях, как бронхит, трахеит и даже воспаление легких, но больше все-таки от сухого кашля, и поэтому в описании применения, что именно в момент приступа кашля очень хорошо применять. Знаю по себе, кстати, что порой даже уже болезнь может отступить, но такие вот приступы уже, остаточные, так сказать, явления, они могут посещать еще долго-долго. И действительно намного быстрее помогает от них освободиться и вообще их прекращает. Во время самого приступа оказывает действительно влияние сразу. Значит, ребенок болел, тоже 2 раза давала, я напоминаю, дочка 2,5 года. Заметное, быстрое облегчение и выздоровление, действительно. Значит, как я и сказала, дозы взрослые 1-2 столовые ложки, заявлено 3-4 раза в день. Я думаю, что 2-3 максимум все-таки есть такая черта. Кстати, тоже уже отметили у тайских производителей, они все-таки немного расход преувеличивают, особенно лекарственных препаратов и витаминов. Далее, дети от 2 до 6 лет. 2 чайные ложки. Также все-таки я лично давала 2 раза в день, утром и вечером. И думаю, что это самый оптимальный вариант. Так что действительно очень стоящие вещи в аптечке запасаются. Вот именно прям запасаются все. То есть по несколько бутылочек. Бутылочка только стеклянная, осторожнее. И опять же, конечно, будьте здоровы, особенно в ближайший осенне-зимний период.